أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня последняя пятница месяца Рамадан. Рамадан уже прошел, и, возможно, есть много людей, которые планировали, что они будут поклоняться Аллаху во время Рамадана и совершать в себе особые изменения. Но они не смогли реализовать эти планы так, как они хотели. Многие люди пишут мне об этом письма, и сегодня через несколько часов месяц Рамадан закончится. Пятничный день является тем благословенным днем, в котором бывает такой период времени, когда молитвы принимаются. Так что если наши дни Рамадана прошли не так, как мы хотели, или не так, как должны проходить дни Рамадана верующего человека, то даже в этом случае сегодня, в это оставшееся время, мы должны пообещать себе и молиться о том, чтобы Всевышний Аллах, проявив снисходительность к нашей слабости, даровал нам свое благословение и дал нам возможность, чтобы мы постоянно проводили свои жизни так, как желает от нас Всевышний Аллах. Всевышний Аллах является очень милосердным. Он не сказал, что для принятия нашей мольбы только в пятничный день Рамадана бывает период времени, когда молитвы принимаются. А это является особенностью каждого пятничного дня. Так что если сегодня в своих молитвах мы пообещаем, что и после этого Рамадана мы будем продолжать увеличивать уровень своей богобоязненности, и в будущем прилагать для этого усилия, и также постараемся обрести приближение ко Всевышнему Аллаху, и до следующей пятницы будем искренне поклоняться Всевышнему Аллаху, и затем постараемся украшать промежуточные дни между пятничными днями своими поклонениями и добрыми делами, будем отдавать предпочтение религии перед миром, и будем работать по тому плану, который мы создали в этом Рамадане, о том, что мы будем совершать в себе особые изменения, но по каким-то причинам не смогли его реализовать, то это является теми поступками, которые создают истинную богобоязненность. И когда мы будем совершать поклонение с искренностью и будем совершать добрые дела ради довольства Всевышнего Аллаха, то Всевышний Аллах, который является милосерднейшим из милосердных,
а также всемилостивым, окажет нам те милости, которые Он оказал нам в месяце Рамадан. तो फिर अल्लाह ताला जो सब मेहरबानों से ज़्यादा मेहरबान है, रहमान है, रहीम है, वो हमें Так что самым главным является богобоязненность и то, что мы стойко поступали согласно повелениям Всевышнего Аллаха. И главная наша цель заключается в том, чтобы мы обрели довольство Всевышнего Аллаха. असल चीज़ Если мы будем делать так и не будем возвращаться к той мирской жизни, в которой мы забываем отдавать предпочтение религии перед миром, खुदा ताला की खशियत то какими бы ни были наши поклонения, и каким бы образом мы ни старались исправить себя в месяце Рамадан, Всевышний Аллах, оказав нам свою милость, примет это. जहाँ दीन दुनिया पर मुकद्दम होने को हम भूल Так что это является той главной целью, которую мы должны ставить перед собой. Каждый мусульманин Ахмади должен всегда стремиться к достижению этой цели. अल्लाह ताला उन्हें कबूल फरमाते हुए हमें नवाजता रहेगा। बस ये बुनियादी नुक्ता है जो हमें हर वक्त सामने रखना चाहिए। इस मकसद का हसूल हर अहमदी को И когда мы сами будем жить богобоязненной жизнью и будем жить ради довольства Всевышнего Аллаха, खुद अपनी जिंदगियों को мы будем показывать соответствующие примеры для своих детей и своих потомков, अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए посредством которых каждое поколение получит стимул для совершения благих дел. और अपनी नस्लों के सामने भी वो नमूने पेश कर रहे होंगे। По милости Всевышнего Аллаха мы принесли баят, обет верности имаму этой эпохи и истинному слуге святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, अल्लाह ताला के फजल से и суть тех условий, принимая которые мы дали ему обет верности, заключается в том, чтобы мы всегда старались быть богобоязненными. और जिन शराइत और बैत की है И Хазрат обетованный Мессия мир ему многократно увещевал нас об этом, हमेशा чтобы в наших жизнях произошла духовная революция, которая не стала бы революцией на 1 месяц или на 1 год. И мы не старались совершать эту духовную революцию только 1 месяц в году. जो हर साल सिर्फ एक महीने का इनकलाब ना हो या साल में सिर्फ एक महीना Нет сомнения в том, что в месяц Рамадан для достижения высокого уровня богобоязненности Всевышний Аллах создает для нас соответствующую воспитательную атмосферу. Но это делается для того, чтобы после каждого Рамадана мы достигали следующие, более высокие уровни богобоязненности, हम तकवा के अगले а не для того, чтобы мы возвращались к прежним низким уровням. ना इसलिए कि रमज़ान के बाद हम वापस अपने निचले मयार पर चले जाएं। Так что, как я уже сказал, Хазрат обетованный Мессия мир ему был ниспослан для того, чтобы мы увеличивали свои уровни богобоязненности и исправляли себя. И он многократно увещевал нас об этом. और हमारी इस्लाह के लिए भेजे गए। В одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: चुनांचे एक मौके पर «Поэтому я ниспослан для того, чтобы эпоха праведности и веры вернулась, и в сердцах создалась богобоязненность». और दिलों में तकवा पैदा Так что эти дела и являются главной целью моего прибытия. की इल्लतें गाई हैं। Мне было сообщено, что небо снова приблизится к земле после того, как оно далеко отдалилось. आसमान ज़मीन से नज़दीक होगा। Так что это является теми вещами, которые мы всегда должны ставить перед собой в качестве цели. जिन्हें हमेशा Эпоха обетованного Мессии мир ему является той эпохой халифата на стезе пророчества, которая, согласно пророчеству святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, будет продолжаться до судного дня. पेशगोई के मुताबिक Только его последователи являются теми людьми, которые, будучи установленными на праведности,
должны защищать свою веру и достичь ее высокого уровня. अपने ईमानों की हिफाजत करनी है। И этого невозможно достичь посредством добрых деяний в течение только одного месяца, नेकियां करने की ख्वाहिश или желания совершать их, и этого нельзя достичь посредством поклонений в течение только одного месяца, या मस्जिद и посредством особого интереса к поклонениям हासिल नहीं होगा। и наполнения мечети в течение только одного месяца. जब आप अलैहिस्सलाम को मसीह माऊद और मेहदी माऊद मानकर बैत किए, А на самом деле, पूछा करने когда мы приняли истину и принесли обет верности Хазрату обетованному Мессии и обещанному Махди, мир ему, мы должны прилагать особые усилия для того, чтобы достичь высоких уровней веры. जिन्होंने बैत के मकसद को समझा है, И когда мы станем такими, мы будем считаться из числа таких людей, которые имеют особую связь с обетованным Мессией, мир ему, अल्लाह ताला и которые поняли цель обета верности и старались выполнять свои обязанности в отношении обета верности. И они будут теми людьми, о которых Всевышний Аллах сообщил обетованному Мессии, мир ему, в Откровении: «Я с тобой и с теми, которых ты любишь». और उसकी ख्वाहिशात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारी जाए। बस यहाँ अल्लाह ताला ने खुद भी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के प्यारों के साथ होने का ऐलान फरमा दिया। Основным условием для того, чтобы кто-то стал любимым кого-то, является то, чтобы он поступал согласно его повелениям и прожил свою жизнь согласно его желаниям. Так что в этом откровении Всевышний Аллах сам объявляет о том, что Он с теми, кого любит Хазрат обетованный Мессия, мир ему, и тот, с кем Всевышний Аллах ни в чем не нуждается. अल्लाह ताला का हमेशा के लिए Так что те из нас, которые достигли этого высокого уровня веры, являются счастливыми людьми, поскольку они навсегда обрели приближение ко Всевышнему Аллаху. अपने अंदर तकवा पैदा करते हुए И тот, кому даруется приближение ко Всевышнему Аллаху, стал успешным и в этом мире, и в мире будущем. जब हम मुस्तकिल मिजाजी से Так что, создавая в себе богобоязненность, мы должны стремиться к достижению той цели, с которой прибыл Хазрат обетованный Мессия, мир ему, и ее можно достичь только в том случае, когда мы будем стойко стараться обрести довольство Всевышнего Аллаха. उसका फैज़ पहुँचेगा। कुरान В этом изречении Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал о том, что небо приблизится к земле, и небо приблизится к земле тогда, когда мы обретем милость Всевышнего Аллаха, и Всевышний Аллах станет к нам ближе. हम उन खुश И Всевышний Аллах станет ближе к нам тогда, когда мы будем поступать согласно свету священного Корана и Сунне, который разъяснил нам Хазрат обетованный Мессия, мир ему. को खुदा ताला सुनता है। जब ये नज़ारे हम अपनी И тогда мы станем из числа тех счастливых людей, на которых не сходит дождь милости Всевышнего Аллаха, и молитвы которых Он принимает. Когда мы увидим в своей жизни такие изменения, то с уверенностью сможем призвать людей к тому, чтобы они тоже пришли к нам, если они хотят установить связь со Всевышним Аллахом и укрепить свою веру. और ये सिर्फ Они должны принять истинного слугу святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И это может произойти только тогда, когда мы достигнем высокого уровня богобоязненности. तकवा के मयार हासिल करने И это случится только тогда, когда после достижения этого уровня мы будем стойко стоять на этом уровне и увидим знамение милости Всевышнего Аллаха. Так что те из нас, которые уже поняли этот принцип и стали проводить свои жизни на высоком уровне благодетельности и богобоязненности, ऐसे लोग или стараются делать это, будут продолжать видеть знамения милости Всевышнего Аллаха. Каждый из нас может увидеть эти знамения, если он будет жить согласно повелениям Всевышнего Аллаха и будет следовать по пути богобоязненности. वो अल्लाह ताला
हम में से हर एक ही नज़ारा देख सकता है अगर अपनी ज़िंदगी अल्लाह ताला के हुक्मों के मुताबिक О том, что означает истинная богобоязненность и каким должен быть человек, который следует по пути богобоязненности, и о том, как относится к нему Всевышний Аллах, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: क्या सलूक होता है इस बारे में истинная богобоязненность и невежество не могут сочетаться в одном человеке. Хузур поясняет: это является основной вещью, что богобоязненный человек не может быть невежественным. Истинно богобоязненный человек всегда будет поклоняющимся, и вместе с этим он является выполняющим обязанности в отношении людей. Это является той основной вещью, которую мы всегда должны помнить. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: истинная богобоязненность несет в себе такой свет, о котором Всевышний Аллах сказал: नूर रखती है जैसा कि अल्लाह जल्ला शानहू ने फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम फुरकानम व युकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम व यजअल लकुम «О вы, те, которые уверовали! Если вы будете бояться Аллаха, Он устроит для вас развлечения, и удалит Он от вас злые дела ваши, и устроит Он вам свет, с которым вы пойдете». और अल्लाह ताला के लिए इत्तिका की सिफत क़याम और इस्तिकाम इख्तियार करो तो खुदा ताला तुम में और तुम्हारे गैरों में फ़र्क रख देगा। Эти слова Всевышнего Аллаха означают, что если вы, о верующие, будете стойкими в своей богобоязненности, если ради Аллаха вы обретете качество богобоязненности, то Всевышний Аллах устроит развлечение между вами и другими людьми. И это развлечение будет заключаться в том, что вам будет дарован такой свет, с которым вы будете идти по всем вашим путям. И этот свет проникнет во все ваши дела, слова, способности и чувства. Свет будет и в вашем разуме, свет даже будет в ваших предположениях. Свет будет и в ваших глазах, в ваших ушах, в вашем языке и в вашей речи, и в каждом вашем движении, и в каждом вашем состоянии покоя. И те пути, по которым вы будете идти, будут освещены этим светом. Коротко говоря, все ваши пути сил и способностей и пути ваших чувств будут наполнены светом, и вы будете ходить, излучая свет с головы до пят. Так что это является тем статусом, к которому должен стремиться каждый богобоязненный верующий человек. Мы можем стараться достичь этого статуса даже после того, как Рамадан уже прошел. Те из нас, которые достигают этого уровня, и каждое их слово и действие подчинено власти Всевышнего Аллаха, являются счастливыми людьми. Каждый наш поступок должен совершаться только ради снискания довольства Всевышнего Аллаха. Каждое наше действие, наша ходьба, наше движение, наше стояние, наше сидение, все они должны быть ради снискания довольства Всевышнего Аллаха, и только в этом случае мы станем исполняющими цель прибытия Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и тогда мы будем выполнять свое обещание, прилагая особые усилия. И если мы не желаем совершить в своей жизни этих чистых изменений и не стремимся к этому, то все наши притязания являются ложными притязаниями. Временные добрые поступки, которые мы совершали в месяце Рамадан, не принесут нам никакой пользы. Так что мы всегда должны анализировать себя с мыслью о том,
Стараемся ли мы обрести ту богобоязненность, о которой рассказал нам Хазрат обетованный Мессия мир ему в свете учения священного Корана? तो हमारे दावे गलत हैं। हमें रमज़ान में आर्जी तौर पर की नेकियां Если мы постараемся прожить свои жизни таким образом, то, несомненно, мы подготовим себя к противостоянию сатане, अपना मुहासबा करना चाहिए। и тогда Всевышний Аллах тоже поможет нам в этом противостоянии и уничтожит каждую нападку сатаны. जिसका कुरान करीम की आयत की रोशनी में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया है। अगर हम В настоящее время сатана окружил нас со всех сторон, и без помощи Всевышнего Аллаха невозможно избавить себя от его когтей. और शैतान के मुकाबले में И Всевышний Аллах помогает тем, кто является богобоязненным. और शैतान के हर हमले को नाकाम ना Мы всегда должны помнить о том, что настоящая эпоха является эпохой нападок сатаны. ने तो फी ज़माना Сатана нападает со всеми своими планами, замыслами и орудиями, इसके चुंगल से निकलना मुमकिन नहीं है। и они являются такими страшными нападками, что подобных им невозможно найти в прежних временах. हमें हमेशा याद रखना चाहिए Так что в этих обстоятельствах нам необходимо особым образом поклоняться Всевышнему Аллаху. अपने तमाम तर हीलों और मकरों और हथियारों से Будь ли это телевидение, социальные сети, детские школы и их программы, а также и другие программы, во всех местах сатана посредством Даджала создал такую страшную атмосферу, что невозможно избавиться от этого без помощи Всевышнего Аллаха. या दूसरे प्रोग्राम हों या बच्चों В данное время мы должны больше всего беспокоиться о том, чтобы избавить своих детей и последующие поколения от нападок Даджала и сатаны. माहौल पैदा कर दिया И в этом существует большая необходимость. И для этого все ахмадийские родители и система общины должны прилагать для этого усилия. और अगली नस्लों को दज्जाल और शैतान के हमलों से बचाने की है और इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है और इसके लिए हर Поэтому каждый взрослый разумный мусульманин Ахмади, поклоняясь Всевышнему Аллаху и прося Его помощи, должен прилагать усилия для достижения высоких уровней богобоязненности, को अल्लाह ताला के हजूर чтобы он смог противостоять сатане с помощью Всевышнего Аллаха. तकवा के आला मयारों को हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए। После Рамадана мы тоже не должны расслабляться रमज़ान के बाद भी हमें и должны стараться увеличивать свои знания по священному Корану и религии, आराम से बैठ नहीं जाना चाहिए बल्कि अपने чтобы в наших домах постоянно царила особая духовная атмосфера. बढ़ाने की खास कोशिश करनी चाहिए। Нам следует охранять и оберегать свои поклонения, и для избавления от нападок сатаны и даджала следует уделять особое внимание мольбам. शैतान और दज्जाल के हमलों से बचने के लिए Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте, рассказывая о планах и замыслах сатаны, изрекает: बारे में बयान फरमाते हुए एक मौके पर следует помнить, что в действительности даджал является воплощением сатаны, и это означает, что он вводит в заблуждение, уводя от пути наставления. लेकिन आखिरी ज़माने की निस्बत Но относительно последней эпохи в книгах написано, что в это время будет много войн с сатаной, но в конце концов сатана станет побежденным. की उम्मीद भी दिला दी। Хузур поясняет: в этом есть надежда на то, что если вы будете противостоять сатане, будучи богобоязненными, то он окажется побежденным. मगर वो सिर्फ फर्जी तौर पर था। Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: मसीह के हाथों से मुकद्दर था। хотя сатана был побежден во времена каждого пророка, но это не было окончательной победой. Окончательная победа над ним будет достигнута посредством обетованного Мессии мир ему. И это обещание Всевышнего Аллаха настолько твердое, что в Священном Коране сказано:
что Он будет даровать искренне повинующимся Ему победу над другими до судного дня. Так что для того, чтобы стать искренне повинующимся Ему и поступать согласно Его учению, необходимо обрести богобоязненность. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: одним словом, в эту последнюю эпоху сатана нападает со всей своей силой, но окончательная победа будет за нами. Иншаллах, так что Всевышний Аллах дал обетованному Мессии мир ему обещание о том, что он будет защищать его последователей от нападок сатаны и даджаля и дарует ему окончательную победу. Об этом Всевышний Аллах ниспослал Хазрату обетованному Мессии мир ему 2-3 откровения, но пользу от этого получат только те, кто искренне повинуется Хазрату обетованному Мессии мир ему и поступает согласно его учению. В связи с этим в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: да, истиной является то, что Всевышний Аллах дарует превосходство моим последователям над отвергающими меня и моими противниками. Но следует хорошо подумать о том, что не каждый, давший мне обет верности, может быть причислен к числу моих последователей до тех пор, пока он не войдет в состояние полного повиновения мне. Такое повиновение, что он полностью растворится в этом повиновении, и до тех пор, пока он полностью не последует по моим стопам, в отношении такого человека нельзя использовать слово «последователь». Из этого становится ясно, что Всевышний Аллах предопределил для меня создание такой общины, которая растворится в повиновении мне и будет полностью следовать мне. То есть нет никакого сомнения в том, что Всевышний Аллах дарует ему такую общину, будь ли это мы или другие люди, будь ли это сегодня или завтра. В эту общину входят те, которые уже прошли свой земной путь, или некоторые из нас, или большинство из нас. Одним словом, это является обещанием Всевышнего Аллаха, и оно обязательно исполнится. Так что эти слова должны создать в нас беспокойство, и нам необходимо анализировать себя. Каким является наш уровень следования Хазрату обетованному Мессии мир ему? Становимся ли мы наследниками тех молитв, которые возносил Хазрат обетованный Мессия мир ему за нашу общину и за своих истинных последователей? Становимся ли мы получающими те милости, о которых Всевышний Аллах дал обещание Хазрату обетованному Мессии мир ему относительно его последователей? И прилагаем ли мы усилия для достижения тех уровней богобоязненности, которые желал видеть в членах своей общины Хазрат обетованный Мессия мир ему? Если нет, то молитвы, поклонения и рыдания в течение лишь нескольких дней Рамадана не сделают нас заслуживающими получения тех наград, о которых Всевышний Аллах обещал Хазрату обетованному Мессии мир ему. Затем, в связи с этим, Хазрат обетованный Мессия мир ему в своей книге «Каждый Нух, Ноев ковчег» написал: «Да станет совершенно ясно, что баят, обет верности, только на словах не имеет никакой ценности. Пока человек не начинает действовать с настоящей и твердой решимостью, согласно этому обету во всех смыслах. Поэтому лишь те, кто живет в соответствии с моим учением, могут войти под кров мой, который упомянут в обещании Всевышнего Бога. Я сам стану оберегать каждого, кто находится в 4 стенах твоего дома». Так что рецепт избавления от всякого затруднения и испытания, который дал нам Хазрат обетованный Мессия мир ему,
состоит в том, чтобы мы искренне старались поступать согласно Его учению и пришли в убежище Всевышнего Аллаха. И после этого мы увидим, каким образом Всевышний Аллах защитит нас от нападок сатаны и даджала, и Он вооружит нас против сатаны тем оружием, используя которое мы одержим победу над сатаной, и не только защитим себя от него, но и уничтожим его навсегда, избавимся от сатаны и от нападок даджала. Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: но следует помнить о том, что уничтожение сатаны не означает, что когда человек только на словах произнес, что он, сатана, уже умер, то он умирает. На самом деле, мы должны показать своими поступками, что он действительно умер. Смерть сатаны должна быть доказана не словами, а действиями. Хузур поясняет: мы не должны объявлять о смерти сатаны лишь словами, а каждое наше действие и поступок, и наше состояние должны свидетельствовать о том, что мы уничтожаем своего сатану. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: есть обещание Всевышнего Аллаха о том, что в эпоху последнего Мессии сатана будет полностью уничтожен. Хотя сатана сопровождает каждого человека, но сатана нашего любимого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, стал мусульманином. Хузур поясняет: Хазрат обетованный Мессия мир ему привел в качестве примера сунну святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и если мы хотим одержать верх над своим сатаной, мы должны следовать этой сунне. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: таким образом, есть обещание Всевышнего Аллаха о том, что в настоящую эпоху произойдет полное искоренение сатаны. Вы знаете, что сатана убегает от молитвы? «Ля хауля ва ля куввата илля биллях» – нет силы и мощи ни у кого, кроме Аллаха. Но он не является настолько простым, что убегает только после произнесения слов молитвы. В действительности от сатаны могут защищаться только те, кто полностью растворяются в словах этой молитвы, и которые только у Всевышнего Аллаха просят помощи и поддержки и получают Его милость. Эта молитва должна выходить из сердца человека. Он должен понимать ее смысл, а не только повторять ее слова. И это те люди, которые являются преуспевающими. Затем на одном собрании Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: помните, Всевышний Аллах начал священный Коран мольбой и закончил его также мольбой. Это значит, что человек является настолько слабым, что не может очиститься без милости Всевышнего Аллаха. Хузур поясняет: это Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал на одном из собраний. В другом повествовании написано, что он сказал: «Не считайте себя чистыми, поскольку никто не является чистым, пока Всевышний Аллах не очистит его». Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: он не сможет развиваться в добродетели, пока ему не будет оказана помощь Всевышнего Аллаха. В одном из хадисов повествуется, что все мертвы, кроме тех, кого оживляет Всевышний Аллах. Все заблудшие, кроме тех, кого наставляет Всевышний Аллах. Все слепы, кроме тех, кого Всевышний Аллах одаривает зрением. Поистине, пока не будет обретена милость Всевышнего Аллаха, оковы любви к этому миру будут висеть на шее человека, как бусы. Спасены будут лишь те, кому Он оказал свою милость. Однако помните, что Его милость начинает проявляться при вознесении мольбы.
Не думайте, что мольба – это лишь пустые слова. Напротив, мольба – это один из видов смерти, после чего человеку даруется новая жизнь. На языке пенджаби есть поговорка: «Тот, кто просит у Бога, должен быть словно умершим для этого мира, а тот, кто уже умер для этого мира, может просить». Мольба действует подобно магниту. Она притягивает к себе милость и благословение. Какая может быть молитва, когда уста произносят «Веди нас путем прямым», а в сердце приходят другие мысли о том, что ту или иную сделку можно совершить тем или иным образом? Или я забыл что-то сделать, или то или иное дело нужно было сделать иначе, и если бы так произошло, то можно было бы сделать такое-то дело. Хузур поясняет, то есть язык говорит одно, а мысли находятся в другом месте. Приходит много мирских мыслей, а язык лишь поверхностно произносит слова молитвы. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: это является пустой тратой жизни. И до тех пор, пока человек не отдает предпочтение книге Аллаха и не действует согласно ей, все его молитвы являются пустой тратой времени. Хузур поясняет: изучайте те повеления, которые Всевышний Аллах даровал в Священном Коране и которые мы изучали в месяце Рамадан, поступайте согласно им, и тогда вы увидите, что жизнь, которой вы будете следовать, будет жизнью тех людей, которым Всевышний Аллах оказывает свою милость. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: в Священном Коране ясно изречено: воистину преуспели верующие, те, которые смирены в молитве своей. То есть, когда человек возносит мольбы, его сердце смиряется и припадает к Божьему порогу с искренностью и правдивостью. Оно полностью растворяется в Боге, оно просит помощи и милости Бога, очищаясь от всех своих мыслей. Оно обретает такую сосредоточенность, что в результате этого в нем создается особого рода рыдание и мягкость, и тогда для него раскрываются врата успеха. Хузур поясняет: преуспевающими верующими возносятся те молитвы, которые наполнены страхом перед Аллахом, и сердца которых рыдают перед Ним, и тогда для них открываются врата успеха. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: благодаря этому охладевают любовь к этому миру, поскольку две любви не могут ужиться в одном месте. Как сказал кто-то, ты желаешь одновременно Бога и этого низкого мира. Это всего лишь иллюзия, и это невозможно и неосуществимо. Поэтому в следующем аяте Всевышний Аллах изрекает: те, которые от всего суетного отвращающиеся. Под суетным здесь имеется в виду все мирское. То есть, когда человек в намазе обретает покорность и смирение, то результат этого заключается в том, что любовь к этому миру в его сердце остывает. Это не означает, что теперь он оставляет земледелие, торговлю или работу, а он начинает отстранять себя от тех мирских дел, которые вводят его в заблуждение, и делает его пренебрегающим Всевышним Аллахом. То есть он защищает себя от тех мирских дел, которые являются противоречащими повелениям Всевышнего Аллаха. Рассказывая о подробностях этого на одном собрании, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: мужи, которых не отвлекает ни торговля, ни купля от поминания Аллаха. То есть такие наши слуги, которые, находясь даже в огромных торговых центрах, ни на одно мгновение не забывают о нас. Хузур поясняет: они не перестают работать, но при этом они не забывают Аллаха. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек:
Те, кто имеют связь со Всевышним Аллахом, не называются мирскими людьми, а мирским человеком является тот, кто забывает Бога. Затем, хваля Божьих людей, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: результат рыдания, мольбы с полной погруженностью и покорностью перед Всевышним Аллахом заключается в том, что такой человек отдает предпочтение любви к религии перед любовью к миру, жадности, скупости и роскоши этого мира. Хузур поясняет, это является определением того, как можно отдать предпочтение религии перед миром. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: потому что правилом является то, что одно благое деяние притягивает к себе другое благое деяние, и одно плохое деяние побуждает к совершению другого плохого деяния. Когда они проявляют покорность и смирение в своих молитвах, то обязательным результатом этого является то, что они естественным образом отстраняют себя от всего суетного и освобождают себя от этого грязного мира, и в них остывает любовь к этому миру и создается любовь ко Всевышнему Аллаху. Хузур поясняет, несмотря на то, что они занимаются мирскими делами, их молитвы приводят их к добродетельности, потому что мирская жизнь не является их конечной целью. Как я объяснил это в своей предыдущей проповеди, давая толкование калимы «Ля иляха иляллах». Их конечная цель и все то, чего они желают, и их истинным возлюбленным является сущность Всевышнего Аллаха. Так что это является тем уровнем, который мы должны стараться достичь, чтобы уничтожить своего сатану. Если мы произносим молитву «Ля хауля» для того, чтобы наш сатана убежал от нас, то в нас всегда должна присутствовать мысль о том, что Всевышний Аллах является властителем всех сил и могуществ. Ни один лист не может упасть без его решения. На словах многие из нас говорят, что это является нашей верой, и мы верим в это. Но когда приходит время показать практический пример, то в это время другие мирские страхи и любви и желания превосходят любовь ко Всевышнему Аллаху. Так что истинная вера и истинное поклонение Всевышнему Аллаху должны быть такими, чтобы когда они оказали свое влияние на наши тела и на наши души, и наш уровень поклонения стал таким, то в результате этого основные нравственные качества тоже развиваются. Сердце, мысли и душа становятся чистыми. Человек становится защищенным от любой нападки сатаны и любого вида его обмана, по той причине, что он находится под защитой Всевышнего Аллаха. Он достигает того уровня поклонения, в котором нет никакой примеси ни от Бога. Выполняя свои обязанности в отношении молитвы и поклонения, нам также следует помнить о том, что в хадисе говорится, что молитва является сутью поклонения. Когда мы будем стараться понять эту суть, в результате этого мы будем выполнять свои обязанности в отношении молитвы. И таким образом мы будем выполнять свои обязанности в отношении поклонения и станем обретающими приближение ко Всевышнему Аллаху и совершим в своей душе и теле духовную революцию. В ином случае совершение поклонения на показ не приносит никакой пользы. Существует много совершающих намазы, которые после совершения намаза в мечети увеличиваются в своих притеснениях и несправедливости. Все эти террористические организации и так называемые богословы ничего не упускают из несправедливости якобы во имя Аллаха и Его пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Эти люди разрушили мир этого мира. Они являются более несправедливыми, чем те мирские притеснители, которые поступают несправедливо ради своих мирских целей. Те поступают несправедливо ради достижения своих мирских целей.
но они поступают несправедливо, якобы во имя всемилостивого и милосердного Бога, и якобы во имя того пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является милосердием для всех миров. Так что их плохие примеры должны сделать мусульманина Ахмади таким, чтобы он установил и показал высокие примеры следования исламскому учению. Наши молитвы, наши поклонения и наши мольбы должны совершаться ради снискания довольства Всевышнего Аллаха. Если мы достигли эту цель, то, другими словами, мы выполнили свои обязанности в отношении своего обета верности, который мы дали Хазрату обетованному Мессии мир ему, и также обрели милость благословенного месяца Рамадан. Какими должны быть наши молитвы и каким образом мы можем выполнять свои обязанности в отношении молитвы, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: следует помнить, что намаз, молитва, является той вещью, посредством которой все затруднения становятся легкими и удаляются все испытания. Но под молитвой не имеется в виду та молитва, которая совершается, следуя традиции, а имеется в виду та молитва, в которой сердце человека смягчается и, растворившись в любви к Нему, так припадает к Божьему порогу, становясь очарованным этой любовью, что оно начинает таять. Таким образом, следует также понимать, что молитва оберегается не из-за того, что она нужна Богу. Хузур поясняет: мы совершаем молитвы и оберегаем их не по причине того, что Богу нужны наши поклонения. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: Бог не нуждается в наших молитвах. Он является не нуждающимся в мирах, и Он не нуждается ни в чем. Это означает, что они нужны человеку, и в этом есть тайна, которая заключается в том, что человек сам желает своего благополучия. И это правда. И поэтому он просит помощи у Бога, потому что истина заключается в том, что когда между ним и Богом устанавливается связь, то благодаря этому он обретает истинное благополучие. Если весь мир становится врагом такого человека и старается его убить, то он не может сделать ему ничего плохо, и если Всевышнему Аллаху приходится пожертвовать сотнями тысяч и миллионами людей ради такого человека, то он жертвует ими, и вместо одного уничтожаются сотни тысяч. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: молитва является той вещью, с помощью которой мир и религия становятся освященными светом. Хузур поясняет: если человек действительно совершает молитву ради Всевышнего Аллаха и выполняя свои обязанности в отношении нее, то он обретает и мир, и религию. Хазрат обетованный Мессия мир ему далее изрекает: но намаз большинства людей, которые совершают намаз, проклинает их. Дай Аллах нам возможность выполнять свои обязанности в отношении молитвы, не дай Бог, чтобы наши молитвы вызвали недовольство Всевышнего Аллаха. Дай Аллах, чтобы мы стали наследниками милости Всевышнего Аллаха и, устанавливая с Ним связь, были получающими долю из тех обещаний Всевышнего Аллаха, которые Он дал Хазрату обетованному Мессии мир ему. Дай Аллах, чтобы мы сделали своих потомков совершающими поклонения, которые стали бы гарантией для их жизни и жизни будущих поколений. Когда так будет, то, как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, никакие нападки и обманы сатаны не причинят нам ни малейшего вреда. Пусть мир планирует наше разрушение и уничтожение, но они не смогут причинить нам никакого вреда. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что Всевышний Аллах ради спасения своих слуг уничтожает даже сотни тысяч и миллионы людей. Так что ради обретения любви и довольства Всевышнего Аллаха мы должны увеличивать уровень своих поклонений. Даджаль будет уничтожен в эту эпоху. Это обещание Всевышнего Аллаха Хазрату обетованному Мессии мир ему, и в этом нет никакого сомнения. Это будет нашим счастьем, если, увеличивая уровень своих поклонений и улучшая свое состояние,
мы станем из числа тех людей, которые выполнят свои обязанности в отношении принадлежности к общине Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И для выполнения этих обязанностей есть рецепт, который дал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, в котором он сказал, что перед Аллахом необходимо рыдать, проявлять смирение и особую погруженность в молитву. И это можно достичь только посредством проявления полной покорности перед Всевышним Аллахом. Так что старайтесь достичь этого статуса. И о том, каким образом можно достичь этого статуса, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: следует сделать так, чтобы ваши дни и ваша ночь, одним словом, каждое ваше время не было свободным от мольбы. Так что, когда мы достигнем такого состояния, мы станем наследниками милости Всевышнего Аллаха, и каждая нападка сатаны, и каждая нападка даджала окажется безуспешной и будет уничтожена. Дай Аллах нам возможность, чтобы, проживая свою жизнь согласно учению Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и согласно ожиданиям Хазрата Обетованного Мессии мир ему, мы стали выполняющими свои обязанности в отношении обета верности, который мы дали Ему, и чтобы довольство Всевышнего Аллаха всегда было нашей конечной целью. Мы дали обещание, что мы не будем отдыхать до тех пор, пока не создадим в себе такое чистое изменение, которое приведет наше состояние в соответствии с довольством Всевышнего Аллаха. Мы никогда не позволим сатане присутствовать в нас, в наших потомках и в последующих поколениях. И ради достижения этой цели мы будем стараться использовать все учения, которые даровал нам Всевышний Аллах и Его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Мы также приложим все усилия для того, чтобы очистить этот мир от сатаны и даджала. Дай Аллах нам возможность сделать это. Молитесь за мусульман Ахмади Пакистана, чтобы Всевышний Аллах защитил их от зла противников. Дай Аллах, чтобы зло противников возвращалось к ним самим. Мусульмане Ахмади, живущие в Пакистане, тоже должны молиться за себя с особым рыданием и сосредоточенностью. Следует молиться не 3-4 дня или неделю, а нужно постоянно молиться, и нужно дать обещание о том, что мы проведем свою жизнь в соответствии с довольством Всевышнего Аллаха. Также молитесь за мусульман Ахмади Буркина-Фасо, Бангладеш и Алжира, и за мусульман Ахмади в каждой стране мира. Да защитит Аллах каждого мусульманина Ахмади от зла врагов и укрепит их веру и убежденность. Дай Аллах нам возможность совершить в себе чистые изменения и возносить мольбы, и затем они были приняты. Аминь. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر